Действие фильма разворачивается в канун Черной пятницы в Америке. Нам показывают, как работник магазина подходит к витрине, где беснуются люди. Он не понимает, почему люди так рано начинают суетиться, но вдруг его резко пугает женщина, которая ломится в окно явно не за продуктами. Продолжая дальше наряжать магазин ко дню праздника, продавец находит нечто, что-то живое и мерзкое. И это что-то инородное, паразитический организм, который нападает на сотрудника Walmart Монти. При этом Монти мутирует в монстра и нападает на двух своих коллег. Тем временем нас знакомят с одним из главных героев, Кен Бейтсом. Поскольку ему нужно выходить на работу в магазин в День Благодарения, Кен высаживает своих дочерей на праздничный ужин с их матерью и новым мужем. Кен, конечно, не очень доволен данным фактом, но делать было нечего. Затем он забрал своего коллегу Криса, и уже вместе они поехали на позднюю смену в магазин «Мы любим игрушки», где они работают. Нам показывают, как взволнованные покупатели уже собрались и ждут открытия магазина. При этом нам показывают, как одному из покупателей в очереди очень плохо, и он чувствует себя не к черту. Крис и Кен присоединяются к коллегам магазина, которые готовятся открыть его в Черную пятницу. Нам показывают, как один из работников магазина выходит покурить и случайно запирается снаружи здания. Нам показывают, как он вдруг видит кого-то или что-то, скорее всего одержимого паразитом. Это нечто нападает на данного продавца, и больше живым нам его не покажут. Тем временем менеджер магазина Джонатан приказывает своим сотрудникам открыть двери. Покупатели толпой заваливаются в магазин, но постепенно становятся жестокими по мере распространения паразитной мутации. После многочисленных ожесточенных схваток сотрудников магазина с зараженными покупателями становится ясно, и все понимают, что покупатели превращаются в кровожадных существ. Сотрудники магазина по громкой связи предупреждают оставшихся незараженных покупателей, и те покидают магазин. Закрывшись в кладовке на консилиуме, продавцы магазина говорят о том, что это какой-то конец света. При этом одного из продавцов инфицирует один из зараженных покупателей, и все они вместе оказываются в главном офисе подсобки данного магазина. Продавцы видят, что зараженные покупатели все начинают больше прибывать в магазин через открытые задние двери, и продавцы решают очистить магазин, а также закрыть все входы и выходы. Выйдя в общий зал, они видят тот ужас, что творится внутри магазина. В итоге часть продавцов возвращается в офис, а остальная через орду мутантов прорывается по магазину, чтобы закрыть входную дверь, прежде чем внутрь войдет больше покупателей. Главные герои Кен и Джонатан сражаются с существом в ванной комнате. Тем временем часть продавцов обнаруживает, что преображенные покупатели ассимилируются в некий растущий мешок розового цвета. Как только основная цель была выполнена и входная дверь была закрыта, продавцы перегруппировываются в торговом зале, думая, что все они сделали, и теперь они в безопасности. Одна из продавщиц видит подъезжающую машину полицию и радуется данному факту. Но оказывается, что управляемая одержимым офицером чащаяся полицейская машина врезается в стекло магазина. Машина наезжает на женщину, а мутирующие покупатели снова начинают вливаться внутрь. При этом продавцы теряют еще одного коллегу. Тем временем Брайан сражается с каким-то сильным и отвратительным существом, отвлекая внимание на себя, пока остальные сотрудники магазина забаррикадировались в кладовке. Появившуюся минуту отдыха они начинают ссориться друг с другом, обсуждая различные темы, а также выяснять отношения друг с другом. При этом, высказав все, что они думают, многие из них приходят к мирному существованию вместе. И немного отдохнув, они решают объединиться для спасения своей жизни. Однако неожиданно рядом появляется мутант, который врывается в кладовку. Кена кусает в суматохе. Предполагая, что он теперь заражен и скоро преобразится, Кен остается, в то время как оставшиеся герои отправляются на улицу на прогрузочную площадку, чтобы получить грузовик для побега. Поскольку Крис не смог завести грузовик, он и остальные отбиваются от другого мутанта, прежде чем подняться на крышу как единственный выход. Тем временем здание загорается, и поскольку главный паразитический мешок продолжает расти в массивного монстра, который вскоре заполняет весь магазин, он превращается в какого-то невообразимого
невообразимого монстра. Менеджер магазина Джонатан приносит себя в жертву, чтобы остальные смогли спуститься на землю. При этом Брайан признается, что это он укусил Кена во время предыдущей суматохи, так что на самом деле Кен не заражен. Тем временем, ассимилировав всех мутировавших покупателей, массивный монстр пробивает крышу магазина. Брайан пытается противостоять существу, но оно убивает его. Кен присоединяется к Крису и Марни снаружи. Кен действует как отвлекающий маневр, в то время как Крис хитростью заставляет монстра проглотить вилочный погрузчик, в результате чего раненое существо падает в огонь и загорается, а трое оставшихся продавцов, Кен, Крис и Марни, уезжают на машине Кена. Однако, проехав немного, нам показывают, как на расстоянии видны еще более массивные монстры, появляющиеся из других магазинов. В итоге концовка этого фильма остается открытой.